Давайте посмотрим, что находится у нас в холодильнике Xbox Series X. Может быть, это консоль нового поколения, которые ждут распаковки? На закуску у нас серия S, а серия X на основное блюдо. Думаю, мы начнем с нашей закуски. Вероятно, мне стоит использовать этот ножик, которым я распаковала холодильник. Это будет честно. Вау, я и забыла, насколько он маленький. О, божечки. Раньше у меня был ее прототип, а после PlayStation 5 он действительно похож на закуску. Так вот, у нас тут консоль, эта коробка очень хорошо спроектирована. А это что? Похоже на табличку «Не беспокоить» в гостиничных номерах. Инструкция, кабель питания, HDMI кабель и контроллер. Так свежо, так чисто. Это приятно. И батареечки! Я трогаю свою мечту, и я не шучу. Посмотри на него, он такой малюсенький. Это прикольно, потому что если вам нужна только цифровая версия новой консоли, то она специально для вас. А маленькая, портативная, и я думаю, буду использовать ее как Xbox для путешествий. Также тут есть возможность расширения хранилища, HDMI, 2 USB-порта, Ethernet и разъем питания. Также есть USB-порт спереди. Это выглядит чисто, прям супер чисто. Они очень хорошо смотрятся вместе. Итак, серия S распакована, это просто распаковка. Я буду делать дополнительное видео о консолях, так что следите за новостями, обязательно подписывайтесь и нажимайте на колокольчик, чтобы первыми узнавать, когда выходит новое видео. Но сейчас время для нашего основного блюда. Первое, что вы можете заметить, если вы видели видео с распаковкой холодильника, что коробка идентична коробке холодильника. Мы открывали холодильник, и тут они сделали то же самое. Они сделали стопроцентную копию коробки Xbox, чтобы поставить в нее холодильник. Я думаю, это будет моя вторая распаковка серии X. О, божечки, я могла оттяпать себе ногу! Ты уверен, что он достаточно острый? Да, ты вообще знаешь, как быстро можно истечь кровью? Очень быстро. Я провела исследование. Ты просто глянь на эту коробку, это отличная презентация. Это просто так, привет, я тут, твоя мечта тут. Так вот, моя мечта тут. Посмотри на это. Это тяжело. Все. Смотрим. Все тут то же самое. Итак, инструкция, кабель зарядки, HDMI и контроллер. Что-то еще может? Нет. Вот он. Вы не представляете, как он похож на холодильник. Он выглядит именно так. Я в шоке. Лучшая часть двух этих главных событий, что на холодильнике, что здесь. Они очень постарались сделать все идентично. Тут USB, расширение, Ethernet, HDMI, ну и питание. Так вот, вот серия X с предустановленным накопителем на 1 терабайт, но у него также есть слот для расширения памяти, так что если что, все можно увеличить. Я имею в виду, что некоторые игры настолько масштабные, возьмем тот же Call of Duty, чтобы они загрузились, нужно выделить день, потому что мой интернет просто отстойный. Это серия X, это серия S, мы говорим про цифровую версию, очевидно. Такая маленькая и компактная, я хочу получить на ней игру 120 Гц обновлением. Невероятно. И размеры это... примерно половина.
Нет, меньше половины. Положу на бок. Кстати, у вас будет подставка, на которой будет стоять приставка, так что вы сможете просто положить ее, а у нее уже будут свои маленькие ножки. И вы можете просто шлепнуть ее на что-то. И еще одна вещь. Я не участвую в ПК-консольных войнах. Я обожаю все. Nintendo, Xbox, PlayStation, также люблю ПК-гейминг. Так что если вы здесь, чтобы просто поссориться, просто дайте людям любить то, что им нравится. Вам может нравиться все, что угодно, мне пофиг. Игры должны быть веселыми, просто перестаньте ссориться, хотя я знаю, что вы не перестанете. Итак, вот контроллеры, которые мне больше всего нравятся от белой консоли. Потому что когда я играю, часто очень темно, и я люблю видеть консоль. Вместе с моим основным телевизором это похоже на темное дерево. Поэтому чаще всего мой Xbox просто потерян внутри. Я даже не вижу его там. Это как активный камуфляж. Это была быстрая распаковка. Увидимся в интернете, ребята. Подписывайтесь на меня на Твиче, я буду стримить там на этих малышах. Подписывайтесь на Твиттер и Инстаграм, и жмите на подписку и колокольчик тут, на Ютубе. Давайте глянем, как вы смотритесь внутри холодильника. И все же я скажу, охлаждение в этом холодильнике впечатляет. О, черт возьми, это должно случиться сегодня. Я вставлю свои контроллеры куда-то сюда. Что я сделала?